Приветствую тебя, дорогая мамочка, на моем YouTube-канале. Если ты еще не подписана, то обязательно подписывайся и следи за моими роликами. Сегодня хочу поговорить на тему здоровья. Совсем недавно мне звонила одна моя знакомая с таким вопросом. Лена, вот ты мама двоих детей, ты по-любому мне посоветуешь хорошее лекарство от кашля. На самом деле я была шокирована таким вопросом. Да? Запомните, кашель кашлю рознь. Я у нее спрашиваю, а ты к педиатру ходила с ребенком? Если я не ошибаюсь, это была пятница, да, впереди выходные, на что она мне сказала, нет, не ходила. Да, то есть ребенок кашляет, ребенок заболел, и горе-мамочка даже не пошла к педиатру поинтересоваться, какое средство от кашля ей посоветует все-таки педиатр, да, а не мать двоих детей. Запомните, кашель кашлю рознь. У меня, например, двое детей, и я сейчас объясню на их примере. Как правило, у меня старшая ходит в детский сад, да, и заболевает раньше. Затем эта зараза передается моей младшей дочери. Так вот, нам прописывают совершенно разные средства от кашля. Старшему ребенку и младшему. Казалось бы, один и тот же вирус, да, как правило, они заражаются друг от друга. Но лечение совершенно разное. Почему? Потому что кашель разный. Если младшая, у нее, как правило, поверхностный кашель, ей прописывают легкие сиропчики на травках. Они ей помогают. У старшей дочери, у моей, воспаляется, как правило, трахея сразу. И для того, чтобы снять приступы сухого кашля, нам прописывают очень сильно действующие средства, которые мы добавляем в ингалятор. Да? И еще параллельно мы пьем очень сильные сиропы от кашля. То есть вы видите на примере двух детей один и тот же вирус, они заразились друг от друга, да? Но лечение совершенно разное. Педиатр должен проанализировать вашу ситуацию. Если мокрота, сухой кашель, влажный кашель, да, там столько всяких разных акцентов нужно расставить для того, чтобы понять, какой сироп поможет именно вашему ребенку. Поэтому не нужно изобретать велосипед, не ходите советоваться к мамочкам троих, четверых детей, ходите лучше к педиатру. Будьте здоровы и удачного вам дня!